Пью энолаприл, беспокоит кашель. Что делать? Дело в том, что при приеме любого ингибитора АПФ происходит накопление брадикинина, в результате чего появляется сухой кашель у каждого 10-20 пациента. Что делать? Необходимо заменить препарат на другую группу, например, сортаны. Если же после замены препарата прошло несколько недель и сухой кашель сохраняется, необходимо искать другую причину. Берегите себя и своих близких.